принеси другому радость. Кто слушается старшего, нога того о камень не ударится. Слушайся добрых людей, на путь наставит. Послушание слышится, как трава растет. Послушному одно слово, непослушному сто. Послушному сыну отцов приказ не в тягость. Любовь – необъяснимое чувство. О ней можно говорить бесконечно. Любовь – тонкое чувство в взаимоотношениях, которое неосторожным поступком словом можно разрушить. Пословицы и поговорки о любви показывают, какие бывают взаимоотношения между людьми и чем может обернуться любовь, если пренебрежительно относиться к любимым. Бояться себя заставишь, а любить не принудишь. Верная любовь ни в огне не горит, ни в воде не тонет. Для милого не жаль потерять и многого. Добрые чувства – соседи любви. Легко подружиться, тяжело разлучиться. Жить в разлуке – хуже муки. Любовь да совет – так и горе нет. Любовь не знает мести, а дружба – лести. Любовь не картошка, не выкинешь в окошко. Любовь – кольцо, а у кольца нет конца. Где любовь, тут и Бог. Любящих и Бог любит. Недорог мне подарок, дорога твоя любовь. Оттого терплю, кого больше всех люблю. Посердишься и перестанешь, а любить начнешь и конца не найдешь. Сердце не камень тает, теплое сердечко, ласковое словечко. Ум истинный просветляется, сердце любовью согревается. Делай добро и жди добра, делая зло, на добро не надейся. Добрая душа, что большой костер издалека видна. Добро наживай, а худо изживай. Добро не умрет, а зло пропадет. Доброго чти, а злого обходи. Доброе дело вперед человека летит. Доброе дело два века помнится. Доброму делу и сердце радуется. Доброму человеку, что день, то и праздник. Добрый человек лучше каменного моста. Жизнь дана на добрые дела. Добрым путем Бог правит. Злой плачет от зависти, а добрый от радости. Злое слово хуже дубины бьет. Злом на зло не воздавай. К доброму гребись, от худого шестом суйся. Красота до вечера, а доброта навек. Кто любит Бога, добра получит много. Не делай другим того, что себе не желаешь. Худо тому, кто добра не делает никому. Пословицы и поговорки о добре и зле помогают развить в людях такие качества, как отзывчивость, доброта, порядочность. Они призывают людей совершать добрые поступки, не делать никому ничего плохого. Зло губит человека, а доброта делает его лучше. Говорить оскорбительные слова и обидеть человека – это зло. Обидеть-то легко, а душе-то каково. Человека словом убить можно. В тесноте люди живут, а в обиде гибнут. За шутку не сердись, в обиду не давайся. Лучше в обиде быть, нежели в обидчиках. Кто кого обидит, того Бог ненавидит. Счастье человека зависит от счастья окружающих его людей. Наше счастье возрастает, когда мы живем близко к друзьям и членам семьи.